Так вот, подстрелил я крысу. Бегают тут у зайчиков моих. Хлебушек съедают. С воздушного этого пистолетика. Надо попасть именно в голову. Только тогда ее можно убить. А если в тело, подскочила, пикнула и убежала. А еще что забыл сказать. Вот сейчас она тут лежит. А часа через 2-3 приду, ее не будет. Ее крысы утащат и сами съедят. Они мне и кроликов, крольчат маленьких съели.